Мгм. Dos. Сегодня мы проводим очередное управляющее действие по макрозадачам, по макроуровню. Hoy nuevamente vamos a realizar un trabajo de control a macro nivel. А, Да, и управлением будем делать именно душой. Será un control con el alma. М. Ну, то есть, поскольку, в общем-то, душа и так это тот, ну, инструмент управления или та составляющая личности, которая в любом случае, она реализует свое управление всегда на макроуровне. Podemos decir que el alma es aquella estructura de la personalidad que realiza siempre su control a macro nivel. Но помимо того, что душа может реализовывать управление самостоятельно, мы можем привлекать душу в управляющие действия, исходя из того, если мы ставим какие-то конкретные задачи. Ну вот по выбору конкретного человека. O sea que nosotros podemos dejar al alma que realice su propio control, incluso sin que nosotros definamos un objetivo concreto o una persona con quien queremos hacer ese control o para quién queremos hacerlo. И вот тогда непосредственно сегодня выбирайте макрозадачу, которую вы хотите э, поставить в управление, любую, какую вы посчитаете нужной. Así que todo el mundo puede escoger libremente el objetivo de, o sea, la macrotarea con la que quiere trabajar, que considera necesario ahora. Ну, то есть в данном случае мы не будем ставить задачу одну для всех. Nosotros aquí vamos a definir una sola tarea para todos. В общем-то, вы можете исходить из того положения, ну, то есть там, или с той ситуации, как вы понимаете, например, там наиболее высокую актуальность, которая была бы сейчас реализована вот на макроуровне. O sea, todo el mundo puede partir de la idea de que se va a definir un objetivo que mayor actualidad o mayor urgencia tiene al macronivel. Мгм. Ну, то есть тут, например, там задают вопросы, достаточно часто связанные с возможностью, ну, то есть с потенциальной возможностью извержения вулканов. Muchas veces se hacen preguntas con respecto a las explosiones volcánicas. Ну, вот, например, там где-то на территории Италии или там на Испанских островах. Por ejemplo, en el territorio de Italia y en las islas españolas. Для других, может быть, сейчас восприниматься задача более актуальная, как, например, экологическое состояние планеты. Para otros, la tarea más actual en este momento es trabajar con el estado ecológico del planeta. Ну, далее это могут быть какие-то следующие задачи, например, связанные с, предположим, там, космической безопасностью. Luego se puede definir tareas también relacionadas con la seguridad cósmica. Далее, например, там вопросы мира, ну, то есть именно мирного существования людей или там исключения военных действий, вообще любых конфликтов. O cuestiones del mundo, por ejemplo, la coexistencia pacífica de todos los habitantes del mundo, el cese de las actividades militares, etcétera.
Ну, или, например, для кого-то это следующие задачи, как распространение учения. Otros consideran que la tarea más urgente es la divulgación de la enseñanza Или, например, задача воскрешения, даже если это касается одного человека. o la resurrección, aunque tenga que ver incluso con una sola persona. Ну, то есть пусть будет максимально широкий спектр, вот, исходя из большого количества людей, где люди могут ставить достаточно разнообразный план этих задач. O sea que va a ser un espectro bastante amplio de tareas, viendo el gran número de personas que van a trabajar en esa tarea. М, Да, а тогда объединяющим уровнем, ну, то есть именно вот элементом коллективной работы будет сам технологический подход, то есть возможность действия душой и наблюдение за тем, как действует душа. Y entonces el trabajo conjunto será, digamos, trabajar con el alma y observar cómo actúa el alma. И вот технологий выхода на восприятие своей собственной души, конечно же, может быть несколько или даже может быть ну, достаточно большое множество. Puede haber diferentes tecnologías para llegar a conectar con nuestra alma. И вот в данном случае, конечно же, понятно, что поскольку инструментом работы является душа, то этот инструмент, ну, то есть саму душу желательно максимально, ну, внимательно или точно воспринять. Y teniendo en cuenta que hoy nuestra herramienta de trabajo, nuestro instrumento de trabajo va a ser el alma, pues tenemos que percibir con la mayor atención posible el alma. М. И вот одним из технологических моментов выхода на восприятие души, и причем он такой, ну, очень ну, эффективный, действенный или чувственный, то есть вот по реакциям на эту технологию, ну, вот о которой хочу сказать, она дает достаточно, скажем так, хорошие отзывы. Y una de las vías para realmente percibir nuestra alma, de la cual reportan que da buenos resultados. Ну, вот одна ситуация, например, когда мы можем как-то охарактеризовать свою собственную душу, ну, например, там, с точки зрения того, что она, например, там, бесконечна при погружении в ее собственное внутреннее пространство или восприятие вот ее светимости как не меняющей интенсивности и не имеющей никаких световых переходов, ну, то есть там, где синий, чистый, прозрачный цвет. O sea que podríamos mencionar entre estas características, por ejemplo, como el alma realiza como una especie de inmersión en su propio espacio interno y cómo emana esa luz azul pura y clara. Но при этом ведь можно работать не только исходя из знания каких-то характеристик или свойств души, а можно двигаться несколько,
может быть необычным образом, но чрезвычайно, скажем так, убедительным, показательным. Pero no solamente se puede partir de las propiedades, las características del alma, sino podemos avanzar de otra manera también, con otro método. И вот в данном случае таким подходом может являться восприятие в самом себе, ну, то есть в пределах своего физического тела, именно того, что создано по тем же самым законам, что по каким создавалось физическое тело единого Бога. Y podemos tomar como base el hecho de que el alma fue creada por las mismas leyes por las cuales se creó el cuerpo físico del Dios único. То есть обратите внимание, здесь сейчас я говорю действительно о другом подходе, не исходя из того, что, например, там мы уже рассматриваем, ну, то есть, например, там найденную или определенную душу, и при этом еще, например, скажем так, углубляемся в ее рассмотрение через то, что мы распознаем какие-то характеристики ее. O sea que aquí estamos, no estamos hablando de otro enfoque, simplemente estamos observando el alma, acercándonos al alma, viendo sus características, profundizando en ellas. М. А нужно совершить вот такое действие, где, например, вы воспринимаете, ну, понятно, что у вас есть достаточно, ну, скажем так, устойчивое понимание, что есть Бог, что есть физическое тело Бога. Ya sé que todos tienen un conocimiento bastante bueno de lo que es Dios y lo que es el cuerpo físico del Dios único. Ну, то есть вот именно тот центр творения, который реализовал создание всего, что существует в мире. O sea, aquel centro de creación que generó todo aquello que existe en el mundo. Ну, то есть даже если, например, что-то также и создается, например, там при действии, например, чего-то уже существующего, тем не менее, любое действие творения существует все равно с участием Создателя, O ну, то sea, есть Бога. prácticamente podemos decir que toda acción creativa cuenta con la presencia, con la participación del Creador, de Dios. И, может быть, это несколько похоже на вот вхождение в этот первоначальный момент именно создания физического тела Бога. Y esto es algo así como una nueva entrada en ese momento inicial en el cuerpo físico de Dios. Но все-таки здесь подход, хоть он и похожий, но он несколько другой. То есть вот здесь вот желательно найти именно в себе, ну то есть в своем физическом теле, а, именно с уровня понимания, что во мне есть то, что создавалось по тем же законам, что и физическое тело Бога. Pero la aproximación, el enfoque no es exactamente igual. Nosotros aquí tenemos que darnos cuenta mirándonos para adentro que fuera todo está creado sobre la base de las mismas leyes que sirvieron de base para la creación del cuerpo físico de Dios. И вот это найденное, это и будет ваша душа. Y lo que encontramos ahí será nuestra alma.
То есть последовательность действия здесь, вот все-таки я хочу обратить внимание, что она другая. Не сначала нахождение души, а затем ее какая-то характеристика, а вот, вот тем образом, как я сказал. O sea que aquí prácticamente la secuencia de acciones no es la misma, o sea, no se trata de que primero encontramos el alma y luego esas características, sino al revés, como acabamos de decirlo. Мгм. То есть, получается, вот, ставя задачу нахождения в себе, того, что соответствует, вот, в полном уровне построения самому телу Бога, здесь, само это обнаружение может быть, чрезвычайно высоким, по уровню, реакции вот на самого себя, на свою собственную душу. Y si nosotros queremos encontrar dentro de nosotros aquello que fue creado de acuerdo con las mismas leyes que el cuerpo físico de Dios, pues esto es como un reconocimiento o una manera de detectar, de encontrar nuestra alma al más alto nivel. И вот в том-то и дело, что если даже, например, подключается элемент вот этого, восприятия момента творения, то он также может быть настолько яркий, как будто бы это вот происходило вот, только сейчас или происходило, или происходит сейчас. Y si encontramos ese momento, detectamos ese momento, entonces prácticamente nos damos cuenta que la acción se produce con la misma claridad como si tuviera lugar ahora mismo en este momento. И это в данном случае есть, ну, вот такая как бы истинная глубокая иллюстрация, вечности. То есть там, где, совершенное существует как абсолютно немеркнущее, в том же уровне, ну, скажем, там, как бы яркости, возможности доступа к информации об этом. Y entonces aquí prácticamente podemos obtener, digamos, el mismo nivel de claridad y de acceso a esto. М. И вот дело в том, что вот этот высокий чувственный момент или элемент, который мы можем сейчас находить, он не только как бы, может быть, более четко обрисовывает саму душу или там знакомство с ней, взаимодействие с ней, но и еще один элемент, именно понимание того, что законодательный уровень, ну, то есть то, по каким законам это строилось, и это существовало, и это было, это есть до текущего момента существующий уровень действия. Y entonces aquí podemos darnos cuenta que aquel nivel en el cual todo esto se generó, se creó, hasta hoy es el nivel de la acción continuada. То есть получается, что вот этот момент творения и сам подход, который существовал в творении души, он не только как бы несет вот как бы яркость этого события, но оно и как раз яркость этого события проявляется в ее действенности. Ну, то есть это один из элементов проявления того, как душа действует сейчас.
O sea que aquí prácticamente se puede ver la claridad de esa acción y la realidad de esa acción. O sea que se puede observar cómo el alma actúa ahora. М. То есть вот эти вот механизмы, реализованные механизмы творения души, они в том числе проявляются в самом последующем действии уже самой работающей души. O sea que esto prácticamente se puede, puede manifestarse, digamos, mediante la actividad realizada por el alma. Ну и в частности, например, здесь можно рассмотреть вот этот принцип мгновенности ее творения, то есть где вот этот принцип, реализованный в ее мгновенности творения, он пролонгируется в том, что управляющее действие души – это и sразу реализуемое действие. O sea que aquí podemos darnos cuenta de la instantaneidad de su acción. O sea que se trata de la manifestación instantánea de cada una de sus acciones. То есть в работе души не существует такого момента, что если, например, она включалась в управление, ну или, например, сама бы была бы инициатором управляющего действия, и, например, управление бы шло, а, например, сама-то реализация, например, начинала проявляться через какое-то время или, например, бы нарастала и, например, там была, ну, скажем, там как бы вызревшая, например, там через какое-то количество, может быть, там секунд, минут, часов или, может быть, лет. O sea, no puede darse el caso de que, por ejemplo, el alma realice una acción y esa acción se manifieste solamente un tiempo más tarde, y sea ese minuto, ese tiempo un minuto, una semana, un año. Мгм. То есть для души, получается, в ее работе не существует отсроченного действия. То есть пусть даже, например, если бы это отсроченное действие было обязательно достижимым, то есть мгновение действия есть мгновение реализации. O sea, prácticamente se puede afirmar que el instante de la acción es el instante de la realización también. Ну, то есть это опять же подчеркивает сам фундаментальный уровень или основополагающий уровень человеческой души в мире. Y esto nos muestra nuevamente el nivel, digamos, fundacional del alma humana en el mundo. И вот, исходя из того, что законы-то одни и те же для творения физического тела Бога и души, которая находится в теле, ну вот каждого из людей, Y independientemente de que las mismas leyes rigen la creación del cuerpo físico del Dios único y la del alma de todas las personas. м,
Получается, что мы можем рассматривать управление души именно по аналогии с тем, как действует физическое тело Бога. Resulta que podemos ver la manifestación del alma por los mismos principios como actúa el cuerpo físico de Dios. Мгм. И вот обратите внимание, сейчас, поскольку все-таки речь идет об управлении, ну, то есть там, где в управление, в реализацию действия закладывается логическое действие человека, ну, то есть в том числе организованное сознанием, Y aquí pues hay que prestar atención que dentro del control donde aparece la acción lógica del hombre, o sea, la acción organizada por la conciencia. мгм, то вот это вот как раз и дает нам возможность не просто наблюдать управляющие действия души, а действовать душой. Esto no solamente nos da la posibilidad de observar la acción de control del alma, sino también actuar con el alma. Ну, то есть фразы-то, может быть, они похожи как бы по звучанию, но на самом деле здесь все-таки действительно разный смысл. O sea, aunque estas frases tengan bastante parecido, en realidad tienen sentidos diferentes. И вот получается, что если мы в человеческой логике разложим вот эти вот два действия, то есть самостоятельное действие души и там, где мы ею действуем dушой, O sea que sí, en la lógica humana pueden darse estas dos acciones, o sea, lo que es la acción del alma y el actuar nosotros mediante el alma o con el alma. м, то тогда вот здесь сами-то управляющие возможности там или свойства самой души, они от этого не преуменьшаются. То есть они остаются таковыми, какие они были. Ну, то есть это вечная конструкция, то есть вечная способность, вечный уровень реальности самой души. O sea que estas cosas no se mezclan, se trata de capacidades eternas, habilidades eternas de la propia alma. Мгм. То есть здесь ситуация такова, что мы не передаем на руки души какую-то ситуацию, а мы в том-то и дело, что действуем в данном случае самой душой. O sea que nosotros aquí no es que le demos una tarea al alma, sino que actuamos con el alma. М. И поэтому получается, если это наше управление, то тогда выходит, что оно не просто должно быть, ну, скажем так, как бы инициировано, ну, вот в случае, например, там, передачи управляющего действия душе, там, где мы работаем ей, ей душой, выходит, что мы все-таки должны наблюдать это управляющее действие. Y ahí se trata de que si nosotros trabajamos con el alma, esto quiere decir también o implica también que tenemos que observar la acción de control del alma.
И выходит, что вот этот уровень работы, он чрезвычайно сам-то по себе сакральный. То есть получается, что вы берете в инструмент управления именно то, как мы сказали, что создано по тем же законам, что и физическое тело Бога. То есть столь высокий уровень совершенства, то есть столь высокий уровень реальности, который существует и который, получается, вы можете работать. Y entonces esto de por sí es una tarea sagrada, ya que la estamos llevando a cabo con la ayuda de aquello que, como hemos dicho, fue creado sobre la base de las mismas leyes que el cuerpo físico de Dios. Y pues nosotros somos capaces de trabajar con ello. М. И вот тогда выходит, что мы должны, чтобы осуществить вот это управляющее действие душой, внести какой-то управляющий элемент. Ну, то есть, например, не только, скажем так, понимать, что мы можем действовать душой, но и взять что-то, что существует, например, ну, в какой-то мере, например, там контролируем, понимаем то, что можем использовать как часть вот самой этой работы. Y pues nosotros no solo tenemos que saber que estamos trabajando con el alma, sino que se puede también entender que trabajamos con algo que de por sí es controlable. И вот как раз здесь понятно, что мы можем брать не просто макрозадачи, а макрозадачи какой-то исключительной сложности. Y todo esto quiere decir que no simplemente podemos escoger una macro tarea, sino incluso una macro tarea de bastante complejidad. Ну вот, например, вопросы достижения мира в регионе или на Земле, ведь они же понятно, что они требуют именно одновременного действия не просто большого количества людей, а в том числе еще и одновременного действия. Y, por ejemplo, tenemos claro que el establecimiento de la paz, o sea, el cese de las actividades militares en toda la tierra, pues requiere la acción simultánea de un gran número de personas. Даже, например, тех людей, которые считают себя находящимися как бы на разных полюсах происходящих событий. Ну, то есть, например, те, которые воспринимают себя как противодействующими или там противоборствующими друг другу. Но если военное действие, понятно, что это противодействие, это ну, ситуация очень жесткой борьбы. Incluyendo aquellas situaciones, o mejor dicho, aquellas personas que están, digamos, en los dos lados de la trinchera, por ejemplo, en el caso de una guerra. И вот здесь вот, поскольку, например, мы понимаем, что Бог-то ведь, который создал все,
Ведь он же, исходя из этого, имеет доступ, опять же, в любую точку там мира, в любое событие. Ну, то есть все является как бы подконтрольным для него, ну, с точки зрения того, что нет чего-то закрытого. Y sabemos que Dios, que lo creó todo en el mundo, tiene acceso a todos los puntos de ese mundo en el sentido de que no hay nada, digamos, oculto ante él. И вот выходит, что это сопоставляем, ну, например, мы логически это можем сопоставлять. Мы как раз и получаем не только бесконечный доступ, но еще и мгновенный доступ своей души вот во все точки, во все нюансы, обстоятельства существующего события, которые, ну, например, стоять его управление. Y nosotros aquí también obtenemos acceso a todos los puntos del alma y de esa manera podemos trabajar en cualquier cuestión que aquí puede ser, digamos, el objeto del control. То есть вот насколько вы имеете свое представление о том, что доступ Бога в любую точку пространства времени мгновенный, точно такой же доступ мы реализуем и для своей души. O sea, de la misma manera que Dios tiene acceso instantáneo a todos los puntos del mundo, pues ese mismo acceso aseguramos nosotros a nuestra alma. Ну, то есть не забывайте, что в данном случае вот это возможность души, ее действия таким образом, когда она работает сама или вы управляете душой, это заложено и существует, исходя из того, что она создавалась по тем же законам, ну, то есть, что и тело Бога. То есть мы об этом говорили, я сейчас здесь просто об этом напоминаю. Y quiero recordar ahora que esta acción de Dios, pues, mejor dicho, del alma, es idéntica a la acción de Dios. Ya esto nosotros lo hemos tocado, simplemente quiero recordarlo una vez más. И вот именно исходя, что мы не передаем управление на, э, ну, скажем так, в в распоряжение душой, а действуем душой, тогда получается, что мы должны и уловить само управляющее действие. Ну, то есть, что душа включилась в эту работу. Y si nosotros estamos trabajando con el alma, quiere decir que tenemos que detectar también la propia acción de control en el sentido de que sentimos que el alma se ha incorporado en ese trabajo, participa ya en ese trabajo. И поэтому, получается, нужное нам мгновенность действия, Y por eso es necesaria la instantaneidad мы ее получаем de la вот acción. от восприятия этого момента действия и в том числе еще, ну, как бы более глубокий момент от осознания вот этого момента действия.
y lo obtenemos a partir de la toma de conciencia sobre esta acción, con respecto a esta acción. М, И вот здесь выходит, что нюанс-то заключается в том, что желательно не только в себе прочувствовать то, что мы начинаем работать душой, а именно то, что есть в том числе и реализация. Иначе таким образом осознать вот этот момент действия именно ее души. O sea que tenemos que tomar conciencia claramente sobre ese momento de la acción del alma. То есть какой-то результат. То есть то, что, например, там подлежит, например, там выявлению, э, или то, что выявилось. O sea, aquello que se ha percibido, se ha manifestado. Ну, то есть вот этим и определяется именно эта полнота действия, где, как я сказал, есть не только передача на управление, а управление ей, душой. O sea que aquí prácticamente ya se trata de la realización del control con el alma. И вот если вдуматься тогда сейчас в то, что получает наше сознание, работая так душой, Y si nos ponemos a pensar, a reflexionar de qué es lo que recibe nuestra conciencia cuando trabaja así con el alma. ну, то есть сам простой ответ– это достижение, ну, вот в этом управляющем действии нашим сознанием фундаментального уровня, то есть действия в нем фундаментальном уровне. Significa que está actuando en ello a un nivel fundamental. Потому что получается, что сознание здесь получает чрезвычайно высокий уровень развития в этом действии, в этой работе. Porque resulta que la propia conciencia obtiene un desarrollo extraordinariamente alto en el transcurso de ese trabajo. И это существует также еще и потому, что душа не только показывает достигаемый там результат, ну, пускай, например, там какой-то спектр этого результата, ну, то есть там душа может, конечно, видеть глубже, но если мы видим, значит, мы уже все равно входим в этот фундаментальный уровень, ну, каким-то образом, каким-то уровнем погружения. Y si el alma nos muestra digamos, el resultado de esa acción, obviamente el alma tiene una visión mucho más profunda, pero de todos modos, así nosotros también podemos observar todo esto, captar todo esto a un nivel, digamos, más profundo de lo habitual.
М. Вот в том-то и нюанс, что, душа не несет, секретов в своем действии. То есть она действует, она показывает результат, и в том числе она показывает, как она действует. То есть она обучает сознание. Ну, скажем так, настолько, насколько возможно для текущего уровня каждого конкретного сознания, ну, каждого конкретного человека в каждый конкретный момент. O sea que aquí lo interesante es que el alma no solamente actúa, sino también muestra cómo está actuando, con lo cual está enseñando la conciencia, obviamente en dependencia del nivel actual de la conciencia de cada persona concreta en el momento concreto, en este, por ejemplo. Поэтому вполне понятно, что, здесь, в этой работе, задача должна быть не условная, а абсолютно четкая. То есть то, чего вы действительно желаете, то, что вы действительно хотите отслеживать, и то, что вы действительно хотите получить как результат. Ну, то есть, например, стабилизация, либо выход из какой-то негативной ситуации и ее выравнивание, либо развитие существующего положительного. Entonces, esto quiere decir que aquí la propia tarea tiene que ser definida muy claramente y con mucha precisión. Por ejemplo, queremos salir de la situación de ahora o que queremos, por ejemplo, reforzar algo que es positivo. М. И сама эта работа может, тогда сейчас проходить, в более, ну, скажем так, что ли, быстром варианте, с точки зрения того, что, если человек понимает, как это делать или почему это происходит, как раз само действие становится простым и быстрым. Y entonces esta acción ahora tiene que transcurrir con rapidez porque si la persona comprende qué es lo que se hace, pues la propia acción puede ser ligera, rápida. И это действительно дает возможность в данном случае, познать, ну, в большем уровне глубины, что есть душа. Ну вот, в плане том, какое это бесконечное чудо или богатство, которым обладает каждый человек. Y esto también nos permite conocer mucho mejor lo que es el alma, qué riqueza y qué profundidad y qué maravilla tiene cada persona en su interior. Итак, определитесь с задачей, то есть, где выбираете, индивидуально, абсолютно, независимо, абсолютно свободно. O sea que cada uno determine ahora la tarea con la que va a trabajar de una forma totalmente libre, o sea, con lo que considere que quiere trabajar. Выбрали задачу, пришли в состояние спокойствия, то есть, легкой такой, готовности к действию, где легкость не предполагает расслабленность, где легкость предполагает то, что вы действуете точно. Y una vez elegida la tarea, pues entramos en un estado como de ligereza
que no significa relajación, significa simplemente que estamos actuando con precisión. А для этого мы реализуем самоорганизацию именно к этой конкретной работе. Y para ello nos organizamos para este trabajo concreto. А для этого сейчас вы воспринимаете свое собственное тело, Y para ello vamos ahora a percibir nuestro propio cuerpo, то есть обычным образом, мягко, без давления, como siempre, suavemente, sin ninguna tensión, внимательно, заинтересованно. pero con atención, con interés. И несмотря на то, что, может быть, вы досконально знаете свое тело, но тем не менее вы любите наблюдать за телом. Y por mucho que conozcamos nuestro propio cuerpo, nos gusta observarlo. Отмечайте, какой гаммой чувственности реагирует ваше тело на контактность с ним Eh, сейчас. Vamos a observar con qué gama de sensibilidad reacciona el cuerpo a esta observación que estamos realizando ahora. Постарайтесь воспринять тело полностью в одном импульсе восприятия. Vamos a percibir el cuerpo entero en un solo impulso de percepción. И тогда ваше тело ближе для вас в вашем же восприятии. Y entonces vamos a sentir el cuerpo como más cerca de nosotros en nuestra percepción. Более доступно для управления со стороны вашей и также более включаемо в ваше управление и даже контролирующее ваше последующее управление. Y va a estar más presente en este control nuestro y en el siguiente que hagamos también. Отслеживайте свое дыхание, желательно тоже чувственным образом. Vamos a seguir con atención nuestra respiración, observando las sensaciones que nos da. Последите энергопотоки, которыми вы в частности являетесь сами. Vamos a observar las corrientes energéticas dentro de las cuales nos encontramos. Отслеживайте реакцию этих потоков. Vamos a ver la reacción de estas corrientes. В плане, например, обретения ими дополнительных уровней свободы, наращивания скоростей, более легкого взаимодействия в своем собственном внутреннем пространстве. Que, por ejemplo, interactúan más con más ligereza en su propio espacio, tienen mayor velocidad, mayor libertad de movimiento, etcétera.
И тогда вот в этом же растущем уровне, чувственности, коснитесь извне, собственной сферы. Ну, то есть там, где, по сути, сконсолидированы, сконцентрированы, ваши эмоции или хотя бы их проявление с точки зрения вашего восприятия. Y vamos a tocar desde fuera aquella área, aquella esfera donde se acumulan, digamos, nuestras emociones, al menos desde el punto de vista de nuestra percepción. Быть может, даже удивляетесь, как вас могут понимать ваши собственные эмоции. Ну, то есть которые становятся именно содружественными по отношению к вашей задаче. Podemos incluso asombrarnos de hasta qué punto nuestras propias emociones nos comprenden y siguen nuestras tareas. Проходите в самом себе, то есть в пространстве собственной личности, там, туда, где вы мыслите, то есть в пространство мышления. Vamos a entrar ahora al espacio donde pensamos, o sea, al espacio del pensamiento. Наполняйтесь от пребывания восприятием здесь. Y vamos a llenarnos de la presencia de nuestra percepción aquí. Освобождайте себя от той свободы, которая есть в этом пространстве. Y vamos a liberarnos con la libertad que hay y que reina en ese espacio. И в легкости свободы действия распространяйтесь в бесконечности этого пространства, все время удерживая эту бесконечность несколько секунд. Y vamos a estar presentes en cada punto de ese espacio infinito. Vamos a observar ese estado durante unos cuantos segundos. То есть ваша задача сейчас больше не думать о чем-то, а думать, или, скажем так, ощущать, анализировать вот эту бесконечность собственного пространства мышления. O sea, ahora nuestra tarea no es pensar en algo específico, sino simplemente sentir, percibir ese espacio del pensamiento, ese espacio infinito. То есть делайте как бы действительно то, что вы и делаете. O sea, vamos a hacer lo que tenemos que hacer aquí. То есть не отвлекайтесь на иное. No vamos a dejar que nuestra atención se vaya lejos. И переходя к основной работе, еще раз пронаблюдайте ваше тело. Y pasando a la tarea real, pues una vez más vamos a observar nuestro cuerpo. Даже при всей определенности, что вы и так осознанны, проконтролируйте эту осознанность. Por mucho que sepamos que estamos conscientes, vamos a controlar, a verificar que estamos plenamente conscientes. Ну, например, в аналогии той, что, например, вы и так знаете, что у вас физическое тело есть, но вы же все-таки его наблюдаете. Также и пронаблюдайте эту осознанность. O sea, de la misma manera que nosotros, por ejemplo, sabemos que tenemos un cuerpo físico, pero eso no quita que podamos observarlo. Entonces, de esa misma manera, pues observamos el estado consciente, la conciencia en sí. Мгм. И инструментом управления является сейчас именно то, что вы имеете задачу спасения всех, где, например, составляющей этой задачи является то, что вы ставите конкретно на своем месте в управлении. Y nosotros, pues, tenemos esta tarea con la que estamos trabajando y estamos, pues, participando en la acción de control.
И в данном случае вот именно понимая, что вы подходите, ваше восприятие, возможно, действительно к многосложной задаче. Y nos damos cuenta que nos estamos aproximando a una tarea bastante compleja. Рассмотрите, что вы как раз и хотите решать и работать с этой задачей именно своей душой. Y vamos a ver que realmente queremos trabajar en esta tarea precisamente con la ayuda de nuestra alma. И это именно то, что вы имеете сейчас в своем собственном физическом теле. И это именно то, что создано по тем же законам, что и физическое тело Бога. Y esto es lo que se encuentra ahora en nuestro cuerpo físico y lo que fue construido sobre las mismas bases que el cuerpo físico del Dios único. И вы действительно можете получать в своем восприятии тот свет, который вы можете обозначать для себя как абсолютно четко вечный. Y podemos incluir, digamos, esa luz en nuestra percepción, esa luz eterna. Сама вечная жизнь, существующая вот в этой реальности, которую вы находите, созданной по тем же законам, что и тело Бога. La propia vida eterna que existe en ese espacio donde nos encontramos y que también fue creada por las mismas leyes que el cuerpo físico del Dios único. Как бы, может быть, даже в чем то необъятное, но при этом все таки оно объятое, например, даже вашим собственным телом. O sea que estamos contactando con algo inmenso, inmenso y limitado, pero que al mismo tiempo es, digamos, abarcable con nuestro cuerpo. Этот свет, который есть там, то есть свет самой души, он, в общем-то, действительно для вас может быть таковым, что, по сути, он, практически идентичен тому, каким он существовал на моменте ее творения. То есть истинная вечность без всяких потерь. Y entonces el alma prácticamente está en la misma condición que cuando fue creada. O sea que aquí podemos conocer, experimentar la eternidad verdadera sin pérdida alguna. И поэтому получается, что это законодательный уровень, который реализовал Бог по созданию своего физического тела и вашей души. Он как раз сейчас в том проявлен, где вы можете ощущать вот этот истинно немеркнущий свет, истинно вечный, истинно живущий, Y ese бесконечными возможностями. nivel en el que Dios pues creó su cuerpo físico y creó nuestra alma, pues lo podemos sentir la verdadera luz original, inicial. Возможно, кто-то сейчас впервые воспринимает столь ярко и четко свою собственную душу. Puede ser que haya alguien que por primera vez perciba con tanta claridad su propia alma. И эта яркость, это в том числе есть действие этого законодательного уровня, по которому создавалась ваша душа. Y esa claridad es resultado de ese nivel creador de leyes sobre el cual se creó también nuestra alma. И, например, сейчас душа реализует свое управление именно в плане том,
что ваша душа взаимодействует с вами, с вашим сознанием. Ну, то есть, например, показывает себя. Y entonces aquí prácticamente nuestra alma está interactuando con la conciencia, o sea que por ahí se muestra. И вы здесь действительно можете начинать понимать, что момент управляющего действия ее– это и есть момент реализации самого действия. То есть вы в это же mгновение и воспринимаете то, что есть. Y podemos darnos cuenta que ese momento de su acción es también el momento de la realización, o sea que podemos en el mismo momento pues percibir aquello que es, aquello que existe. Ну, и тогда сохраняйте это понимание и даже понятие о работе души как то, что существует в любом действии, будь она управляющая или вы управляете посредством нее. Y vamos entonces a guardar, a recordar esa característica del alma en medio del control, o sea que esto es como un estado controlante o nosotros lo usamos para el control. И, может быть, в это самое мгновение вы также можете и понимать, что ваша душа желает, чтобы вы ей управляли, и в том числе управляли именно по этой задаче, которая есть у вас. Y sentimos que nuestra alma efectivamente quiere que nosotros hagamos un control precisamente con respecto a aquella tarea que hemos definido, que hemos escogido. Где, например, эта задача есть в том числе и ее суть вашей души. Y podemos ver esa tarea como la esencia de nuestra alma. И тогда предполагайте, что именно в этой задаче ваш доступ, вот, а получается, это доступ вашей души, поскольку вы работаете ей. Y entonces nuestro acceso resulta ser el acceso de nuestra alma porque estamos trabajando con el alma. Он на практике действия, то есть в реальности действия, он действительно такой же. Está en plena acción Как вы имеете представление о том, что физическое тело Бога имеет мгновенный доступ в любую точку пространства-времени. y ocurre lo mismo que cuando nosotros imaginamos que el cuerpo físico del Dios único tiene acceso a todos los puntos del espacio-tiempo. И обратите внимание, что в этот момент может возникать восприятие, как будто бы вы открываете все бесконечные двери для вашей души в этот бесконечный мир именно в плане управляющего действия. Y nosotros como que estamos abriendo todas las puertas infinitas del alma en el ámbito de esta tarea de control. И эти открытые двери или просто абсолютно открытое пространство, они как раз и необходимы для того, чтобы реализовалась ваша задача. Y esas puertas abiertas o ese espacio abierto probablemente es indispensable para que se dibuje, se diseñe nuestra tarea. То есть вы можете понимать, что ваша душа действительно воспринимает поставленную вами задачу как задачу макроуровня.
O sea que podemos comprender que nuestra alma efectivamente está percibiendo la tarea que escogimos como una tarea de macronivel. И в том-то и дело, что в этом случае вы можете начинать распознавать, что управляющее действие души– это и сразу реализация результата. Y podemos nosotros mismos comprender que la realización de una acción de control del alma significa la obtención simultánea de resultado. То есть душа актуальна на каждое мгновение своего действия и действует именно так, как нужно в это мгновение. O sea que el alma realiza una acción a cada instante y lo hace como si fuera ahora И mismo. как раз тогда получается наблюдение и осознание действия души. То есть вот это осознание этого мгновения действия души– это и есть мгновенность доступа. Y la percepción simultánea de la acción del alma significa el carácter instantáneo del acceso. Мгновенность действенности и мгновенность действия самого. O sea, el carácter instantáneo de la acción misma. То есть вы можете понимать, что вы действительно в этом случае идете бесконечным фронтом, охватывающим весь мир в решении вот этой конкретной вашей задачи. Y podemos darnos cuenta que de esa manera estamos avanzando de una forma ilimitada hacia la realización de nuestra tarea. И тогда как раз вы можете видеть совершаемость этой задачи, но без преодоления воли других. Y podemos darnos cuenta de la realizabilidad, digamos, de esa tarea. Ну, то есть там, где вы можете помнить, что ваша душа– это и есть реализация этической стороны действия мира. Y entonces podemos darnos cuenta que esto es la realización del lado ético, digamos, de la acción del mundo. И в этом случае вы чрезвычайно, действительно чрезвычайно гармоничны по отношению к самим себе этим же действиям. Y nosotros nos sentimos extraordinariamente en armonía con nosotros mismos mediante esta acción. То есть вы можете воспринимать себя как бы более истинно, более в таком реальном уровне самого себя, поскольку действуете, выходит, входя или соприкасаясь с фундаментальным уровнем реальности. Porque al actuar estamos prácticamente conectándonos con el nivel fundamental de la realidad. То есть действуя так, вы не нарушаете ничего. O sea, al actuar de esta manera nosotros no violamos nada. А значит, действуйте вечно, живете вечно, храните себя. O sea, tenemos que actuar eternamente, vivir eternamente, cuidarnos, preservarnos. Живете вечно, имеется в виду, действуйте вечным образом, тем образом, который соответствует понятиям самой вечной жизни. Y cuando decimos que hace falta vivir eternamente, quiere decir actuar de modo eterno, o sea, correspondiente a la vida eterna. И
И вот действительно даже при всем уровне, может быть, многосложности, который может как бы отражаться таким давящим уровнем на сознание, здесь можно понимать, что вы эту ситуацию сдвигаете именно потому, что работаете душой. Y puede ser que esto haga como una cierta presión, que se presente como un cierto peso sobre la conciencia y precisamente somos capaces de realizar esta tarea porque estamos trabajando con el alma. То есть вы получаете от души то, чего вы хотите. O sea, nosotros obtenemos del alma todo aquello que queremos recibir. А при этом ваша душа получает от вас, в целостности именно от вас, то, чего она хочет, именно создавая вашу личность, именно в полноте ее как таковой. Ну, то Y есть создавая ваше сознание, ваше тело. a su vez, nuestra alma recibe de nosotros todo lo que tiene que recibir al haber creado nuestro cuerpo. И, может быть, в фундаментальном уровне здесь есть равный уровень как того, что вы привлекли душу в управление, так и она привлекла вас в свои собственные вечные, бесконечные задачи. Y aquí prácticamente se trata de que el alma nos ha acostumbrado a trabajar con esas tareas infinitas propias del alma. Пронаблюдать именно вот эту свою задачу и работу в ней, и работу своей душой в течение минуты, несмотря на то, что задачи сейчас, как я сказал, разные, но все направлены на созидание. A observar ahora durante un minuto en silencio esta tarea con la que estamos trabajando, aunque las tareas sean diferentes para cada uno. То есть каждое мгновение и имейте вот этот вот доступ ваш и, соответственно, ваш через вашу душу. O sea, en cada instante vamos a tener ese acceso a través del alma. Именно настолько точный, насколько вы воспринимаете, каковой доступ имеет Бог в любую точку пространства-времени или во все их вместе взятые. Con la misma precisión con la que tiene Dios acceso a todos los puntos del espacio-tiempo.
И, возможно, вы сейчас можете понимать, каким чудесным является действие в управлении, ну, то есть в том управлении, которое реализуемо. Y ahora podemos comprender qué maravilloso es actuar en un control realizado. То есть где в этом управляющем действии, возможно, можете ощущать, что вы действительно истинно живете, как истинно живет ваша душа. Y en esa acción de control podemos encontrar, podemos darnos cuenta de que estamos viviendo de verdad, tal y como vive de verdad nuestra alma también. Ну, то есть счастье, свобода, созидания. O sea, en felicidad, libertad y creación. И не потому, что об этом сказал кто-то, а потому, что вы это находите в своем eh, действии. Porque esto nosotros lo estamos encontrando en nosotros mismos. Тогда мы на этом заканчиваем сейчас работу, выходя из практики по желанию. Y entonces vamos a terminar este trabajo pues saliendo del control cada uno. Пусть все поставленные задачи действительно будут разрешаемы, то есть разрешаемы во всем этом спектре, как это было поставлено сейчас вот в совокупности всеми людьми. Y que todas aquellas tareas que definisteis como macro tareas a resolver tengan pronta solución. Спасибо. Gracias. Спасибо всем переводчикам, всем организаторам, Autores каждому участнику. y a todos los participantes.